2,5 месяца. Именно столько времени потребовалось, чтобы начать и закончить ремонт под ключ. Даже со встроенной мебелью и шторами на окнах. Мы заменили всю электрику и сантехнику, выровняли пол, поменяли входную и балконные двери и превратили лоджию в полноценное пространство. Секрет скорости – наша технология. Тихие стены сократили сроки ремонта в 5 раз. Мы просто отменили месяцы ожидания. А теперь самое главное – детали. Обратите внимание на свет. Это не просто подсветка. Это парящий теневой плинтус. Он не грузит пространство, а отделяет стену от пола лишь тонкой линией света. И вот чистая магия. Зеркало, которое находится в одной плоскости со стеной. Никаких рам, выступов или щелей. Только безупречное продолжение плоскости. Ремонт, который обычно растягивается на год, мы завершили за несколько месяцев. Тихие стены. Технологии, которые экономят самое ценное – ваше время.